Всем привет, меня зовут Наташа Васильева. Это мой канал на YouTube и подкаст «Сразу в президенты», где мы обсуждаем вопросы иммиграции и поиска работы. Сегодня я поговорила с Машей, у которой очень интересная история иммиграции из Ташкента в Самару, из Самары в Москву, из Москвы в Штаты. Еще она успела пожить в Австралии. И также она получала магистерское образование MBA в США. Очень интересная история. Приятного просмотра. Прежде чем начать, хотела напомнить подписываться, ставьте лайки, пишите комментарии, если вам нравится. Если вам не нравится, тоже пишите, задавайте вопросы. И приятного просмотра. Маш, привет! Привет, Наташа! Спасибо большое, что пришла. Очень рада с тобой пообщаться. Маша у нас администратор нашего WorkChat Seattle, поэтому мы знакомы уже давно. Маша делает огромную волонтерскую работу для всех местных женщин. Спасибо большое. Спасибо, что позвала, Наташа. Спасибо, что ты тоже активно участвуешь в группе. Мне очень приятно. Расскажи, пожалуйста, про себя. Расскажи, откуда ты, где ты родилась, кого училась, кем хотела стать. Окей. Я родилась в Ташкенте, в Узбекистане. Ну, тогда это был, понятно, Советский Союз. В 81 году я родилась. Вот. И выросла там. И, собственно, я до 17 лет, то есть я закончила школу в Ташкенте. И потом уже я переехала учиться в университете в Самару, в Россию. И, собственно, там сейчас и живет моя семья, мои родители, моя сестра. Вот. Ну, если говорить о семье, мне кажется, я хотела, да, что я об этом рассказала, то у меня была очень хорошая, ну, как такая, знаешь, семья очень любящая, очень крепкая, очень друг друга поддерживающая. Мама, папа, старшая сестра, она на 4 года меня старше, и собака у нас появилась в 10 лет. Мне никогда не разрешали собаку, а в 10 лет я принесла щенка домой и сказала, что он будет жить с нами. Я не знаю, как меня из дома не выгнали, собаку тоже не выгнали. Вот, с тех пор. В общем, собаки у меня как бы есть всегда. Ну и, собственно, Ташкент — это, знаешь, такое место, где очень много людей туда приехали, да, соответственно, после там Второй мировой. И это был такой котел, где варилось очень много людей, очень разных национальностей, очень разных бэкграундов и так далее. То есть мы когда позже в жизни, уже там после 30, я начала об этом задумываться, я посчитала, потому что у меня в классе было 15 человек там с разными бэкграундами. 15 разных, опять же, да, национальностей и так далее. И мы никогда это не обсуждали. Мы всегда думали, что это нормально. А потом, когда я начала разговаривать со своими, там, не знаю, однокурсниками уже в Самаре, когда я была единственная не из Самарской области, приехавшая откуда-то там, да, вот это, я поняла, что это, ну, как бы такая уникальная вещь, которая меня, на самом деле, во многом сформировала. Когда ты находишься вот в такой среде и совершенно об этом не задумываешься и одинаково ко всем относишься, да, и вот это было очень-очень классно. Вот. Сделаю плаг на книжку Дины Рубиной «На солнечной стороне улицы». Если вы вдруг ее не читали, вот эта книжка ровно о моем детстве. Ничего себе, нет, не читала, но я оставлю ссылочку здесь. Я обожаю Дину Рубину, она приезжает в Сиэтл как автор, вот она в октябре была последний раз, я всегда хожу на ее встречи. Она с такой теплотой и любовью описывает Ташкент, вот она описывает мое детство, вот ровно. Вот тот район, в котором я жила, вот ту Тузиковку, на которую, там, на базар, на который мы ходили с родителями, тот 5-й трамвай, который ездил там рядом с нашим домом. Вот ровно все об этом. Поэтому я очень люблю как бы Ташкент, я много могу об этом говорить, поэтому прерывай меня, когда уже хватит. Вот. Кем я мечтала стать? Ну, из того, что я помню, из того, что мне рассказывают родители, я очень хотела быть балериной. Ну, как любая, я не знаю, ну, или не любая, но многие девочки, там, не знаю, в 5 лет, я прям мечтала о балете. Я подошла достаточно близко к своей мечте, и меня не взяли. Потому что у меня были колени. Соответственно, в Советском Союзе, чтобы быть балериной, у тебя должны быть идеально ровные ноги. Если у тебя есть коленная чашечка, ты не балетный человек. Все. Как бы, я думаю, что в Штатах это, может быть, было бы и возможно. Но там нет. Вот, поэтому я, конечно, не стала балериной, как мы все знаем. Ты мне напомнила сейчас мою преподавательницу. Я уже во взрослом возрасте стала заниматься балетом. В Литве я 5 лет занималась. И вот у нас как раз была преподавательница, которая гимнастка, олимпийская чемпионка и тренер после этого была. И вот частично они занимались с балетной группой тоже, чтобы хореографию ставить. И вот да, она рассказывала все эти ужасы о том, как отбирали этих девочек, как им не давали есть, о том, как их выгоняли за вот минимальную какой-то дефект и так далее. Как смотрели на родителей. Да.
Она говорила, что если девочка приходила стройная и красивая, но типа с полным родителем, то ее тоже не брали из-за этого. Ну, в общем, да. Но я занималась гимнастикой тоже, танцами. Ну, то есть до там, окончания университета я занималась танцами и в школе, и в универе. Я сразу же нашла, да, группу, где танцевать и так далее. Поэтому я это все очень люблю. Вот. Но профессионально моя жизнь сложилась по-другому. Да. Ну и, собственно, в 17 лет я переехала в Самару, потому что я переезжала, честно скажу, за сестрой. Я, на самом деле, когда я еще училась в 10 классе, тогда была такая программа, когда разные крупные университеты из России приезжали и отбирали детей, школьников, талантливых детей, кто хотел учиться в России, там, в ведущих вузах, на всякие разные программы. И я, не особо даже рассказывая, наверное, об этом родителям, я просто ходила, потому что мне очень нравилась математика. У меня была очень классная преподаватель по математике, Софья Саковна, и она нас всячески говорила: вы ходите на все эти конкурсы, потому что вы будете смотреть, какие типы задач там дают решать. У вас расширяется кругозор. И я была с ней очень согласна, и я ходила на все эти конкурсы просто из любопытства. Вот. И я так нечаянно для себя из серии поступила в Новосибирский СУНС Колмогорова, который при Новосибирском госуниверситете. Достаточно известная такая школа физико-математическая, она есть там в Москве, и она есть в Новосибирске. Вот. И я туда поступила, и мне даже прислали билет, но они честно позвонили родителям и сказали: у девочки никакая физика, но очень хорошая математика. А по физике у меня как раз был довольно слабый учитель, и вот, не сложилось у меня с физикой. И подожди, это школа, в смысле старшая школа? Да, это 11 класс, последний класс. То есть они, СУНС Колмогорова, они делают 2 класса. То есть 10-11, в мое время это был 10-11, и ты выпускаешься из школы. 12 класса не было, сейчас уже 12. Вот. И вот на последние там можно учиться 2 года, а можно 1. Я поступила уже будучи в 10 классе, поэтому мне прислали приглашение как бы переехать в Новосибирск летом, отучиться год, и если ты хорошо учишься в этой школе, то это, по сути, безэкзаменационное поступление в Новосибирский госуниверситет. На там тот факультет, который ты выбираешь. Вот. И они платили за, не знаю, за билеты, за учебу, за проживание, за все. То есть это была полностью оплаченная программа. У них как бы были какие-то спонсоры, я не знаю, кто это на самом деле, но... И мне вот прислали этот билет, и мы так на кухне, я помню, с родителями сели. Старшая сестра у меня уже жила и училась в Самаре в университете на 3-м курсе. И родители сказали: мы не потянем как бы вас в 2 разных городах содержать. Но это достаточно финансово как бы все равно сложно, потому что мама говорит: надо будет летать. Я сейчас уже летаю к сестре, кстати. Если еще летать к тебе, как бы, это очень сложно разрываться на там 3 города, да. То есть мама и так там летала между городами все время. А вот сестра жила в общежитии. Она говорит: нет, давайте, если мы уже переезжаем, то в Россию, да, то мы переезжаем в какое-то одно место, и пусть уже это будет Самара, раз уже старшая сестра там. И, в общем, мы на семейном совете приняли решение, что я не еду в Новосибирск. Вот. Муж мой, например, до сих пор считает, что это было большой ошибкой. Вот. Не знаю, как бы. Мне кажется, что я все равно оказалась там, где должна была оказаться, потому что самое интересное, и вот потом, когда мы переехали в Северную Каролину и здесь в Сиэтле, я встречаю очень много людей из этой школы, из МГУ. Я даже встретила несколько человек, с которыми я, наверное, училась бы, если бы я туда поехала. Вот. И это очень любопытно, да. Я говорю, я все равно оказалась здесь, поэтому, в общем, какая разница, какими путями, наверное. А муж, подожди, тебе говорил уже постфактум, или вы были знакомы с самого детства? Нет, мы встретились гораздо позже, просто муж меня как раз закончил СУНС Колмогорова, но в Москве, и учился в МГУ. И поэтому он сам прошел через эту программу, он прекрасно знает, что это такое. Вот. И для него это, конечно, то есть такой очень хороший старт в жизни. И вот друзья, с которыми они до сих пор общаются, все уже там живут, я не знаю, по разным странам, занимаются абсолютно разными вещами, но они все друг друга поддерживают, они общаются. Ребята приезжают к нам в гости, там останавливаются у нас и так далее. Опять же, там со всего мира, по сути. Вот. И это очень классно. У них вот такое прям, знаешь, очень такое братство, я бы сказала. Вот, поэтому да. И, собственно, возвращаясь, я не поехала в Новосибирск. И год спустя я поступила в Самаре. То есть я решила, что я не хочу учиться в Ташкенте, потому что как раз там 98-й год, и, знаешь, такие националистические немножко начинались настроения, что надо было и подавать заявление на узбекском языке, и шли слухи о том, что учеба будет исключительно на узбекском языке во всех государственных университетах. Они тогда перешли с кириллицы на латиницу, то есть как бы Узбекистан, он уходил больше в сторону Турции. У нас было турецкое телевидение везде, менялись везде
там вывески и так далее. Вот, ну и, собственно, да, в какой-то момент я поняла, что я не хочу учиться на узбекском языке, потому что я не уверена, что это образование будет применимо где-либо еще, кроме Узбекистана, да, то есть как там эвалюировать диплом потом и так далее, непонятно. Ну и, опять же, сестра уже уехала, как бы мысли были то, что мы все переезжаем, потому что у меня родители изначально из Оренбургской области, из России. Вот. То есть я последовала за сестрой, я поехала в Самару поступать, и я поступала, по-моему, в 3 университета. Я поступала везде, где принимали с моим гражданством тогда, с узбекским, потому что, опять же, уже началось, что... Такая проблема была? Да, да, что уже как бы нет, но несколько университетов все еще принимали документы, вот. Ну, у меня была красная там медаль, я не знаю, аттестат, ну, то есть, опять же, в Узбекистане медали не давали, но был там аттестат особого образца, и с ним, по идее, у меня должно было быть только там 1 экзамен по математике или что-то такое, ну, в общем, упрощенная система. И вот в несколько вузов, в 2 я поступила в педагогический таким образом, и я поступила в Самарский, сейчас он называется экономический университет, тогда это был плановый институт или академия. Еще он менял название несколько раз, сейчас это экономический университет. Плановый, его в Самаре все знают как плановый. Вот, и он был одним из там нескольких вузов на Союз, именно экономических, ну, то есть он с такими далекими корнями. Вот, и моя сестра училась ровно там, и я пошла учиться на ровно тот факультет, где училась моя сестра. Я по ее стопам. Мы хотели жить вместе в общежитии. Это было одним из решающих факторов. Вот. Потому что было тогда ощущение, что неважно, какой факультет закончить, главное потом найти работу, которая тебе нравится. А какое образование, знаешь, в 90-е, мне кажется, это как-то было не очень на это смотрели. То, какое именно у тебя образование. Мне кажется, что вот я в 2000-х поступала, уже в конце 2000-х. Мне кажется, очень большое количество людей все еще так думало в тот момент. То есть были единицы, которые вот прям в 17 лет выбрали профессию, ну, до сих пор по ней работают и так далее. Да. Это очень счастливые люди. Но, наверное, я не знаю, 80% людей шли просто в институт, чтобы получить какое-то образование, а потом понять, чем они хотят заниматься. Да, ну вот, собственно, да. Моя история тоже. Поэтому я еще, будучи в университете, я начала уже немножко работать на... Это была американская, соответственно, корпорация, которая привезла в Россию Snickers, Mars, Milky Way, Twix и все прочие. Uncle Ben's. Вот, и я начала с того, что я, значит, была... Они называли это бабушкой, когда мы ходили по полям. Полями назывались, ну, собственно, город. Ты ходишь по городу и делаешь правильную выкладку шоколадок во всех магазинах и во всех торговых точках, которые ты можешь найти. Вот мне дали квадратик в городе, сказали, вот, иди, делай правильный дисплей. Потому что магазины постоянно перекладывают так, как им удобно, а Марс хотел, чтобы выкладка была такая, как им надо, потому что были исследования, как бы, которые показывали, что вот так можно продать больше шоколадок, если выложено в определенном порядке. Ничего себе, окей. Это была очень прикольная работа, я ее там какое-то время подделала, то есть я начала на них работать на 3-м курсе, то есть я после учебы как бы еще ходила там, раскладывала шоколад. В Самаре своя огромная шоколадная фабрика была всегда, Россия, ее потом купил Nestlé, и мне дали ровный район вокруг шоколадной фабрики. Ну и как бы где Марс, и где вот традиции там, да, многолетние. Ну, я так потихонечку, то есть мои задачи потом они мне говорят, ну, можешь продавать? Продавай. Где вот ты не видишь нашей продукции, ходи, договаривайся, продавай. Мы там тебе какой-то процент будем платить. Ну, я так несколько контрактов как бы новых заключила, после чего мне предложили перейти, то есть понятно, что вот эти бабушки, они были, ну, а-ля такими вендорами, временными сотрудниками, там обычно были студенты или как раз вот люди пожилого возраста, и почасовая оплата просто и все. Вот. Мне потом, как бы, видя, что я там какие-то контракты приношу, еще что-то, они мне предложили перейти на официальный контракт. Как бы с Марсом быть там то, что называется вендором, да, сейчас, или контрактором. Как бы это уже там трудовой договор, когда ты определенное количество часов, там, и все дела. Вот. И я вот так начала работать, и мы начали тестировать новое оборудование в магазинах. И это был очень интересный проект. То есть ко мне приезжали как бы люди уже там из Марса, они со мной обсуждали, там, где мы можем какие витрины поставить, где мы можем какие дисплеи сделать и так далее. Вот, и я вот там вот поработала еще, наверное, год. И они мне говорят, слушай, а ты не хочешь переехать в Москву? У нас вот мы в Москве пытаемся делать такой же проект. У нас человек приходит, через 2 месяца уходит. Приходит, уходит. Вот, а ты у нас уже 1,5 года работаешь. И нам очень нравится, что ты делаешь. Давай, может быть, ты переедешь в Москву. Я говорю, слушайте, у меня вот тут диплом на носу. У меня через полгода был диплом. И последние полгода я уже как бы, ты не учишься, у тебя идет производственная практика, и написать
подписания диплома. И мне говорят, ну вот, как раз тебе же не надо на учебу каждый день ходить. А так, ну, можешь наездами ездить. Ну, я подумала и решила, что, ну, а почему нет? И я переехала в Москву и как бы продолжила работать на Марсе, делала этот проект. И было очень-очень интересно, на самом деле. Вот. А потом я съездила в Самару, защитила диплом и, собственно, вернулась как бы на работу в Москву. Маша, ведь тебе предложили релокацию студентам. Да, чего я совершенно не ожидала. У меня было несколько друзей, кто хотел поехать в Москву, но у них не получилось. То есть они там ездили, как-то находили работу, теряли работу. Квартиру снимать было дорого, еще что-то такое. А у меня как-то вот я не хотела, но у меня получилось случайно. И вот. Ну и потом как бы я там этот проект закончился, я его больше года, ну то есть еще 1,5 года я его делала, он закончился, я стала думать как бы окей, что же дальше. И меня, значит, моя сестра двоюродная, которая жила в Москве на тот момент тоже, она меня познакомила с директором рекрутингового агентства. Он говорит, вот поговори там с Оксаной, может быть, она тебе что-то посоветует. Мы просто встретились там в каком-то кафе, поговорили с Оксаной, она говорит, слушай, а почему ты к нам не пойдешь работать? Я говорю, ну не знаю. Она говорит, ну приходи завтра. В рекрутинг? Да. Вау. Она говорит, ну ты мне рассказываешь, что ты любишь работать с людьми. Я говорю, люблю. Она говорит, у нас все работают с людьми, приходи. Я говорю, ну хорошо, давайте я попробую. Я пришла на завтра, мне дали там лист из 20 людей, кого надо было, значит, колд-колить и назначать интервью. Ну, то есть рассказывать там что-то о позиции, назначать интервью. Я из 20 назначила 2 интервью, и мне казалось, что это очень плохой результат. Вот прям очень, за день. Они меня в конце дня позвали, значит, к управляющему партнеру компании и говорят, ну мы все тут в шоке, потому что у нас опытные рекрутеры не всегда назначают 2 интервью за день. Ну, как бы, и тебе дали не самых хороших кандидатов, прямо скажем. Тебе дали тех, кто как бы уже не... Ну, да. Я говорю, да? Говорю, а мне казалось, что это очень плохо. Очень хорошо. Ты готова вот выйти? Вот это будет твоя работа. Я говорю, ну, наверное, мне нужна работа. Мне понравилось звонить с людьми, общаться, новые, что-то узнавать. Я говорю, прикольно же. Он говорит, ну, давай, приходи завтра, вот у тебя контракты, и как бы все. Ну, вот я на них отработала 3 года. Я очень сильно выросла. У меня там были уже свои люди потом в подчинении. У меня было 4 человека подо мной работающих. И я стала таким key-аккаунтом для, на самом деле, больших клиентов, для Accenture, тогда это был Риба, для Oracle. И Oracle как раз формировала там консалтинговую практику как раз в России в начале 2000-х. И я вот им помогла там 50 человек, по сути, нанять, в том числе своего мужа. То есть с мужем мы встретились на интервью первый раз. Он очень любит шутить, что у меня никакой профессиональной этики. Вот. Я не очень люблю эту шутку, потому что на самом деле я ему сказала, что у тебя испытательный срок, пока у тебя испытательный срок, как бы... Меня пригласил на свидание, но я сказала, что нет, мы ждем 3 месяца. Пока вам не выплатят ваш гонорар, да, за то, что вы его... Да. То есть у него был испытательный срок, и я, соответственно, получала бонус после этого испытательного срока. Да, ну вот мы так начали потом встречаться. В Oracle он проработал 5 лет, и он тоже как бы хорошо себя заказал. Я сделала хороший плейсмент. Ну, так вот я как бы поработала в Москве, и потом меня кто-то из коллег... мой бывший коллега, мы вместе работали вот в этой компании, назывался Артур Хант. Он меня порекомендовал одному из партнеров той компании, куда он перешел уже, Executive Search. И мне говорит, приходи на кофе. И я говорю, это интервью? Он говорит, нет, я просто тебя хочу познакомить вот с нашими там парой моих коллег. Я говорю, хорошо. Я пришла на кофе, это кофе переросло в 4 интервью в этот же день, и в 3 еще на следующий день с 3 другими партнерами. И, в общем, мне сделали оффер, но с условием, что у меня был очень плохой английский язык. Очень. Я никогда его не использовала. Ну, я как-то его учила в школе, немножко в институте, но я не говорила практически. Я очень плохо понимала и уж точно не могла там нормально писать. Вот. А у них, значит, было 4 партнера. Одна партнер американка. Она одна из там первых женщин, кто закончил Стэнфорд, MBA, там, в 70-е годы. Одна партнер француженка. Она до сих пор управляющий партнер Софи. И 2 партнера из России. И вот как раз американка, Андрея, она со мной пыталась поговорить по-английски. Она очень быстро перешла на русский, потому что у нее она говорила на 5 языках, в отличие от меня. Вот, она говорит, слушай, ну давай договоримся так, мы тебе делаем оффер, но ты прям вот идешь и учишь язык очень активно, потому что ты не сможешь у нас работать без языка. Я сказала, хорошо, записалась в, как же он назывался, English, чего-то там. В общем, тогда был такой очень интенсивный курс, я ходила понедельник, среда, пятница с 7 до 10 вечера. Вот в Москве были это очень много. Удивления, потому что я работала до 7 как бы, и дальше я сразу там, слава богу, мне было пешком, я там пешком шла с Тверской до там 1 станцию метро буквально, и вот за Маяков туда немножко, и там училась. Я сейчас не вспомню, как называется эта школа, но она была довольно большая, и там было очень много преподавателей, носителей языка.
Я сначала пошла не к носителю, ну, чтобы хоть как-то вот въехать, а потом я уже перешла к носителю. У нас американец парень был очень хороший. Так вот я учила язык. А сколько ты училась там? Год я училась, но я потом съездила, я как раз там, вот, я начала работать в этой компании, по-моему, в апреле. В ноябре мы поженились с моим мужем, и мы поехали в свадебное путешествие в Новую Зеландию и Австралию. И вот приехав туда, я поняла, что я язык не знаю, потому что я до сих пор никого не понимаю. Я могу объясниться на пальцах, но не... Это сколько времени прошло с тех пор, как Это ты начала? прошло, как я пошла учиться, полгода, чуть больше, чем... Но это не То есть так мне уже много. казалось, что я уже так много понимаю, что я уже вот-вот. Но когда я приехала в англоговорящую страну, я поняла, что это только начало. А там же еще акценты, австралийский акцент довольно сильный. Ну, он другой, да, он даже язык другой, потому что мы потом еще раз ездили в Австралию, да, как ты знаешь, мы там пожили, поэтому, как бы, да, у меня была возможность это все сравнить. Но когда ты первый раз оказываешься в англоязычной стране, то что это мой первый раз как бы был, у меня, конечно, был шоу. Вот. Ну, потом мы вернулись, я продолжила заниматься. Ну и через год, а мне сразу, знаешь, дали проект, я искала генерального директора в Novartis вакцины, потому что Novartis тогда купил вакцинный бизнес по всему миру, и у них был маленький офис, в том числе в Москве. То есть у меня был англоговорящий клиент, у меня даже несколько было кандидатов, кто были англоговорящие, и мне, конечно, было очень сложно. То есть я всегда просила коллег мне помочь на интервью, потому что я не могла интервьюировать не русскоговорящих людей. Вот. Но ты с ними переписывалась сама, да? Да, просила, опять же, коллег вычитывать. Слава богу, у меня был Доминик, который был англичанином, сидел вот ровно рядом. Я что-то писала, приходила, говорила: Доминик, можешь, пожалуйста, прочитать, пока я это отправлю. Ну, то есть я понимаю, что это была нагрузка на всех, но как бы я это пыталась там компенсировать каким-то очень хорошим ресерчем, каким-то там, не знаю, подготовкой документов, там, ну, еще чем-то, да. Ну, и опять же, я очень серьезно начала заниматься языком. Вот. Но это прям самое классное, мне кажется, когда вот у тебя есть очень четко определенная цель, да, и в омут с головой, и тебе это нужно прямо здесь и сейчас, то есть у тебя нет возможности это все как-то задвинуть, отложить и так далее. Да, наверное, это прям самое эффективное изучение языка. Это правда, потому что сейчас, ну, и несколько там девочек знакомых, да, говорят: я пойду учить язык. Говорю: а у тебя есть возможность его практиковать? Вот прям сразу. Нет. Я не очень верю в прям вот изучение языка без практики. Да? Мне кажется, что нужна практика, нужно себе ее организовывать. Если нет такой возможности на работе, то надо вне работы как бы пытаться это как-то, да, организовать, тогда результат будет выше. Я абсолютно согласна, да. Да. Ну и, в общем говоря, дальше муж мой... Я перешла работать, ну, в Executive, я уже сказала. Там я отработала, на самом деле, почти 9 лет. Мы переехали за это время в Штаты, потому что муж мой параллельно сказал, что он хочет получить MBA, и он хочет этот MBA непременно из американского университета, потому что это лучшие университеты в мире, вот он хочет там топ, как бы, да, такую школу. Ну, естественно, что на слуху у москвичей: Гарвард, Стэнфорд, Уортон и прочее. И там в первый же, наверное, или во второй отпуск мы поехали в Штаты. Он присматривал себе бизнес-школу. То есть мы прям сделали такой тур по бизнес-школам. Я очень сопротивлялась, потому что я говорила: в отпуск в Штаты. Никто никогда из моих друзей в отпуск в Штаты не ездит. Мне не ассоциируется эта страна. Я ни разу не была. Но у меня не ассоциируется эта страна с отпуском. Вот вообще ни разу. Он говорит: ну ты ж, ну смотри, вот ты просто не была. Тебе надо туда попасть, и ты поймешь, что там классно. Я говорю: да, ну не знаю, говорила я. Еще и смотреть вузы, это как-то, да, не празднично. Вообще, да. А я как бы тяжело работала, училась вот так вот с 7 до 10 вечера, вот это все. И, ну, как бы... Но он меня уговорил, что мы поедем, значит, он полетел... Сначала у него была какая-то конференция, да, как он работал в Oracle, у него в штаб-квартире в Силиконовой долине, значит, Кремниевой, была конференция на неделю, а я к нему прилетела в Сан-Франциско. Я летела одна, как на самолете первый раз в штат. Я прилетела, мы просыпаемся, и я помню, что мы так включаем телевизор, и диктор что-то мне говорит по-английски, я начинаю как-то так немножко вслушиваться. Он говорит: за окном, значит, 78 градусов Фаренгейт. И я вот после этого джетлага, вот этого всего, говорю: что это вообще значит? Ну, то есть английский я уже, мне кажется, начинаю понимать. Ну, что, блин, значит 78 градусов Фаренгейта? Я не знаю. Да. Он такой: ну ты приятно удивишься, тут все, значит, в милях. Вот
вот это вот. Я такая, да, ну ладно. Ну, в общем, мы сделали вот этот тур по школам, и я осталась в полном восторге, потому что мы были в нескольких школах в Калифорнии, то есть мы посмотрели Стэнфорд, Беркли, UCLA в Лос-Анджелесе, да, мы переехали туда, а в Сан-Диего мы посмотрели какую-то школу, USC, по-моему. Потом мы переехали в Джорджию, у нас там просто жили и живут друзья в Атланте, мы посмотрели Georgia Tech и Гузета Business School. Потом мы перелетели в Нью-Йорк и посмотрели Stern, NYU, да, и что-то еще, я сейчас не помню, какая это была школа. Ну, в общем, и, по-моему, мы в Бостон тоже заехали и посмотрели Гарвард и MIT, да, вот. Я осталась в полном восторге. Ну, как бы мы с тех пор таких путешествий, когда ты смотришь и West Coast, и East Coast, и немножечко, да, Midwest, ну, как бы Джорджия, у нас таких путешествий больше не было. И это был очень классный, на самом деле, тур по Америке. Мы там и в океане успели искупаться, там и с друзьями пообщаться, и там еще что-то. Ну, в общем, как-то мы так вот очень много успели. И я улетела обратно, а муж остался на еще одну конференцию в Нью-Йорке. У него там очередной тренинг был. Вот, и я обратно улетела. Я не могу сказать, что я влюбилась в эту страну, нет. Но, скажем так, я перестала быть против пожить здесь немножечко. И муж мне это продал как то, что мы едем на 2 года, я получу MBA, и мы вернемся. Потому что как бы переезд там из Ташкента в Самару, там из Самары в Москву. Я говорю, слушай, я уже замучилась переезжать. Мне вот нравится, где мы сейчас, все хорошо. Он говорит, ну давай вот на 2 годика съездим, я отучусь, и мы вернемся. Ну вот прошло 13,5 лет, мы еще не вернулись. Вот. Поэтому я не знаю, вернемся ли мы, да, откровенно говоря. Но как бы я ему очень благодарна, на самом деле, что он меня подбил это сделать. Да. Я осталась работать на свою компанию тогда. Я работала удаленно. У меня ушло несколько месяцев на то, чтобы уговорить партнеров разрешить мне работать удаленно, потому что там в 2010 году это не было супер распространенной практикой. Это сейчас, в 2024, мы все спокойно говорим о remote work, flexible work, hybrid work, whatever, да. А в 2010 нет. И я была первая такая в компании, кто сказал, что, вы знаете, я же могу, вот мои рабочие часы могут же быть любыми, если я уеду. И получается, вот вы уходите вечером с работы, вы можете мне оставить какое-то задание, а когда вы утром придете, уже все сделано. Потому что это как раз мои рабочие часы, мой день. Плюс все проекты, которые мы делали там по штатам и по Европе, на самом деле удобнее делать из моей тайм-зоны. Не надо там, не знаю, просыпаться в 5 утра и начинать обзванивать кандидатов или оставаться на работе до 9 вечера. Ну, потому что мы приспосабливались, когда мы там работали, и кто как делал. То есть, если нам нужно было разговаривать с кандидатами в Штатах, это либо очень раннее утро, либо очень поздний вечер, да, потому что разница во времени и так далее. Вот. Мне, как бы живя в Штатах, было очень удобно делать эти проекты, потому что я была в том же часовом поясе. В общем, я продала это партнерам, они согласились попробовать, но сказали, что это не будет full-time, это будет part-time. Сказала, хорошо, part-time, так part-time. Вот, и вот так вот мы уехали, как бы я работала part-time, муж у меня учился full-time на MBA-программе. Он поступил в несколько университетов, выбрал UNC Kenneth-Flagler, North Carolina. Это старейший публичный университет в США. Он был основан там в 1770 каком-то году, не помню сейчас. Вот, это огромный университет. Он почти такой же, как UW. Как мы недавно посмотрели, в UW 60 тысяч человек, а в UNC 50 тысяч человек. Да, UW это у нас здесь, в Вашингтоне. Да. Вот. Ну, собственно, там мы прожили 2 года. Это было очень классное такое международное комьюнити, потому что студенты со всего мира, соответственно, съезжаются туда. Они очень часто приезжают там с, не знаю, женами, мужьями, партнерами, significant other и так далее. То есть там как бы свои группы общения среди вот именно партнеров, студентов, да, мы организовывали. Я там активно участвовала представляла как раз международных жен, девочек, да, кто приехал из-за границы и так далее. Я не удивлена. Но на самом деле, когда мы переехали уже жить в Штаты, да, ну, то есть я здесь была 1 раз, и мы вот приехали уже жить. И я приехала, ну, опять же, мы приехали в Каролину, где мы до этого, ну, я до этого ни разу не была, муж был, я нет. Я поняла, что опять я не знаю язык. Вот именно чтобы жить в стране. Или просто сложно было разговаривать? Мне сложно было понимать, мне сложно было разговаривать, мне все было сложно. А потом, когда ты начинаешь жизнь с нуля в другой стране, у тебя куча столкновений с какими-то, не знаю, customer service, потому что тебе нужно, я не знаю, сделать интернет, разобраться с медстраховкой, понять там, не знаю, можно ли тебе взять собаку и еще что-то, да. И чтобы я заговорила нормально, наконец-то, не на просто рабочие темы, ну, потому что когда ты разговариваешь с кандидатами, ты там, не знаю, выучиваешь этот pitch
про компанию, про кого ты ищешь, да, requirements, и у тебя исключительно бизнес-лексика и бизнес-разговор. А потом пойди поговори с пломбером, когда ты и ни одного слова ты не знаешь, да, как бы. Понимаю, да. У меня Да. с китайским то же самое было, когда ты можешь общаться на ограниченное количество конкретных тем, Да. а все остальное учится в моменте. Да, вот, и поэтому, как бы, меня муж всегда такой: так, ты разговариваешь с customer service, ну, у него английский прям очень хороший. У него вокабуляр, у него до сих пор вокабуляр лучше, чем у меня, я это прекрасно осознаю. Вот. Сейчас меня уже дочка поправляет, как бы, потому что я считаю, что у меня хороший английский. Но, естественно, нет предела совершенства, да. У меня никогда не будет языка такого, как у нее. Она здесь родилась. Конечно, она говорит без акцента и произношения, и все. Вот. Ну и, собственно, к чему я это все? Я пошла опять учить язык. Я пошла на курсы TOEFL, Test of English as the Foreign Language, да, и вместе там с подружкой или без... Нет, пошла я на курсы одна, а с подружками сдавали экзамен первый раз, потому что ей надо было на то, чтобы получить лицензию медсестры, а я пошла за компанию. Просто понять, какой у меня уровень. И я получила 89 первый раз на TOEFL после полугода подготовки. Это очень плохой результат. А сколько там всего? Я просто не совсем 120 поняла. всего, 120. Я получила 89. Очень неплохо, на самом деле. Да плохо это, Наташ. Потому что, чтобы, например, поступать на MBA, нужно выше, чем... Ну, разные школы по-разному требуют, но все требуют больше 100. Окей. Да. Подружке надо было, неважно, какой общий результат, но ей надо было разговорный 20, по-моему, 6 или 7. Потому что, медсестры много общаются, и им 4 части, соответственно, разговорный, письмо, устный и что еще? Аудирование, наверное. Аудирование, да. Вот. Чтение, да. И она не получила балл по разговорному, который ей нужен был, а я получила. Но я не получила общий балл. И мы с ней долго смеялись, типа, а можно результатами поменяться? В общем, мы все сдавали еще раз, называется. Ну, то есть я получила там свои 89, поняла, что язык надо продолжать учить. И мы потом... то есть я продолжала там работать на свою компанию. Лето мы провели в Мемфисе, потому что у меня муж там получил стажировку. То есть мы переехали из Северной Каролины в Мемфис, Теннесси, на лето. Вот там я не слышала ни одного русского слова за все 3 месяца. И за день до того, как уезжать, я возле бассейна услышала семью, которая разговаривала по-русски. Мне начало казаться, что я сейчас галлюцинирую. Потому что вот в комплексе, где мы живем, бассейн, и кто-то говорит по-русски. Ну, такого просто не может быть, потому что за 3 месяца мы не нашли ни одну семью, ни одного человека. Я к ним, конечно, подошла. Будучи мной, я подошла. Мы разговорились, мы нашли общих знакомых как раз в Бостоне. Выяснилось, что Анжела там приехала преподавать в местном университете, она тоже математик, там, ну и так далее. Вот. И мы уехали обратно в Каролину. И после Каролины у меня муж решил делать exchange-программу с Мельбурнской бизнес-школой. И в январе мы уехали жить в Мельбурн. И это было очень классное тоже такое приключение на несколько месяцев. По-моему, 4 месяца мы прожили в Австралии. Тоже надо, вот все то же самое. Искать жилье, начинать все с нуля, организовывать быт, там, да, и так далее, и так далее. Мельбурн тогда уже был, я не знаю, как сейчас, я просто не отслеживала, одним из тех городов, который входил в 10 лучших городов в мире именно for living, да, для жизни. И это было действительно так, но из-за этого там был жутчайший, то, что называется housing bubble, да, то есть кризис жилья. Очень дорого, да? Очень дорогая аренда. Просто невозможно найти. То есть жилищный фонд, он очень там ограниченный. И когда мы ходили, смотрели то, что мы себе там могли позволить, бюджет, да, наш, мне хотелось просто рыдать и плакать, когда мы выходили после этих квартир. Я говорю, вот они, вот эту койку под лестницей, где рядом раковина, из которой капает все время, и проходной двор, и они хотят за это $700 в месяц. В общем, вот я правда прям вот я пару раз прям рыдала, потому что я не понимала, я не хочу так жить. Я мужу говорила, я не хочу так жить. А университет ему не предоставлял никакое жилье? Нет, ничего, потому что у них занят как бы кампус. У них как раз начинается новый учебный год в там, январе-феврале. Приезжают все новые студенты, у них ничего нет для international. Ищите сами. Те, кто по exchange, ищите сами. Те, кто приезжает там на 2 года в бизнес-школу, для них, конечно, все есть. Вот. Но в итоге нам повезло, мы через одного из профессоров, ну как повезло, знаешь, я сама не очень люблю, когда говорят повезло, мы проделали огромную работу, в конце которой нам типа повезло. Но мы нашли через профессоров там кого-то, кто был готов нам сдать. Там был один дом, но 2 разных входа. То есть хозяева жили в этом же доме, а у нас был свой вход такой через сад, и у нас была общая как бы такая гостиная с кухней объединенная, и такая лесенка на 2-й этаж, и там чисто кровать и шкафчик. Вот. Но было очень классно. И свой сад. Я очень люблю как бы деревья, вот это все. И у нас было лимонное дерево,
гранатовое дерево, фейхоа. И мне это немножко напомнило Ташкент, потому что у нас тоже росло гранатовое дерево в Ташкенте на даче. Вот, и в этом плане какие-то такие схожести были. Вот, и, собственно, муж там учился, он учился понедельник-вторник, но прям вот там с 9 утра до, не знаю, 10 вечера. Он себе все классы как бы собрал на 2 дня, чтобы мы могли 5 дней путешествовать. И мы потом 5 дней всегда куда-то уезжали. Мы съездили, там, не знаю, на Тасманию, на Голд Коуст, мы по Мельбурну поездили, мы в Сидней съездили. В общем, мы достаточно много прям попутешествовали по Австралии. Мы только до Перта не доехали, а так мы как бы много где были. Вот, и это тоже было очень-очень классно, потому что мы решили, что, ну, мы не знаем, будет у нас еще такая возможность или нет. И вот надо использовать это время для того, чтобы прям реально посмотреть страну. Вот, и это было очень-очень круто. Нет, звучит супер. То есть это прям такая студенческая настоящая жизнь в момент, когда ты уже чуть более взрослый и чуть более обеспеченный. Вот. Ну и, собственно, оттуда мы вернулись в Северную Каролину. Ну, как муж параллельно, естественно, искал работу. И у него, на самом деле, было 2 оффера. Один в Москву, один в Мемфис, Теннесси. А когда мы уезжали после стажировки, нам не понравилось в Мемфисе, честно скажу. Я помню, что мы так уезжаем, мы так друг на друга посмотрели, сказали, never again, сюда мы не возвращаемся. Мы такие, да. И уехали. Ну и вот fast forward, да, то, что называется. 8 месяцев спустя нам пришлось принимать решение, возвращаемся мы в Мемфис или нет. Ну и он меня уговорил, он сказал, что ему очень хочется получить как бы опыт работы в Штатах. Вот такая у него есть возможность, но она есть в Мемфисе. Потому что, опять же, ну, это было начало 2012 года, ситуация была другая, нежели чем сейчас. На H1B можно было там подаваться, не знаю, еще в январе, и места были. То есть КЭП тогда он был, ну, тот же самый, который и сейчас, но компаний, которые были готовы спонсорить людей на H1B визу, было гораздо меньше. Поэтому аппликантов было меньше, чем этот КЭП. То есть он выбирался вот там примерно ровно за год. Да? Ситуация в экономике была совершенно другая. То есть вот этой лотереи вообще не было, да? Не в принципе, всех, кого подавали, всем давали визу. Получали H1B. Да. И случай как раз в 2013 году началось, что уже не все получили, в 2014 совсем не все получили. То есть каждым годом как бы ситуация становилась все хуже и хуже, что там надо было податься, не знаю, в первые 5 дней. На следующий год уже надо было податься только вот ровно 1 апреля, когда открывается, да. Потом все поняли, что 1 апреля подается в 5 раз больше, чем КЭП. И, наверное, это неправильно собирать там документы с абсолютно всех людей, потому что, ну, это огромный пакет документов, которые ты готовишь, да. И они поменяли вот систему, по-моему, в 2018 то ли 2019 году, когда надо стало подать заявку, но не пакет документов. И потом они говорили, кто выиграл, и только потом ты подаешь уже пакет документов, да. И вот так вот мои одноклассники уже, с кем я училась, как бы они уже по этой программе как бы были. Вот. Но тогда как бы он спокойно подал на H1B, спокойно ее получил, и мы поехали в Мемфис. Ну, я, соответственно, со своей компанией тогда, вот Executive Search, на которой я работала, они со мной где-то в феврале, в январе начали обсуждать, что вот когда я вернусь в июне, они думают делать небольшую реструктуризацию и думают создавать позицию там Head of Research, и будет ли мне это интересно. В общем, мы какие-то варианты обсуждали, как бы моего возвращения в офис и так далее. Ну и когда стало понятно, что мы едем в Мемфис, я позвонила своему партнеру и говорю, что, ну, я не возвращаюсь. И это была такая пауза, она говорит, ну это же не значит, что ты от нас уходишь, правда? Ты же будешь продолжать на нас работать? Потому что я была уверена, что если я не возвращаюсь, я то они сами не захотят с тобой работать. Да, оказалось абсолютно не так. А я даже не рассматривала такой вариант. Я говорю, ну если вы очень хотите меня оставить, я с удовольствием останусь. У меня как бы пока не то чтобы много альтернатив. Я была на визе F2 и не имела права на работу, хотя я везде там пыталась как-то подаваться. И опять же, потому что была возможность H1B, я пыталась искать работу, я подавала там свои резюме, я с кем-то общалась и так далее. За 6 лет, во-первых, в Штатах меня ни разу никто не позвал на интервью. Ни разу. Вау, никуда. Ничего себе. Да. И дело точно было, ну, как бы не в резюме, я умею писать резюме. Я думаю, что дело было в том, что, окей, справедливости ради, я не подавалась на работу в ритейл, то есть там, не знаю, Starbucks и Macy's, как бы я не... Ты искала профессиональную работу. Да, я искала профессиональную работу. Единственное, куда я подалась, я помню, в Мемфисе, в библиотеку с русского языка переводить на английский. Или с английского на... Ну, что такое, нужно было каталог делать на русском языке. И я точно знала на момент уже, когда
мы жили в Мемфисе, что у нас 6 русскоговорящих семей. Мы все друг друга знали. Там кто-то из Украины, кто-то из России, кто-то вот там из Ташкента, да, как я и так далее. Я говорю, они не найдут никого лучше, потому что все остальные 6, они либо профессионально работают, либо вот профессор, как Анжела в университете. Ну, я лучший кандидат. Но нет, меня не позвали на интервью. Вау. А подожди, а почему ты думаешь, это было? Потому что у тебя не было документов, они хотели делать тебе документы или ну, им что-то еще не нравилось? Я думаю, что здесь комплекс, что у меня не было документов, что у меня не было местного опыта работы, никакого. У меня не было местного образования. У меня даже как бы был университет, то есть, знаешь, если там, не знаю, Московский государственный университет или там Киевский, да, какой-то, ну, то есть крупные университеты, которые на слуху, которые там, не знаю, много привозят программистов и прочих ребят, хотя бы знают, что это за университеты, то у меня был Самарский экономический университет, о котором не знает никто вообще. И когда у тебя нет ни одного имени, плюс опыт работы там Амрок, это большая, как бы, да, вот executive search компания, но это очень бутиковый бизнес, и она не на слуху. То есть я думаю, что если бы я работала, я не знаю, в Accenture или Deloitte или там PwC, опять же, имена, которые хоть кто-то как-то знает. Может быть, у меня был бы шанс. А с таким резюме у меня как бы шансов было 0. Я, в общем, я в этом убедилась, да. Опять же, если я хотела найти профессиональную работу. Поэтому у меня не было ни одного интервью за первые 6 лет жизни здесь. Ну, да. Не, ну по поводу отсутствия документов, это я тебя прекрасно понимаю. Я помню, в Литве тоже мы были на рабочих визах первые 5 лет, там, через 5 лет уже дают постоянный вид на жительство. Но я помню, что я пыталась искать там работу, когда мне нужно было, чтобы мне рабочую визу делали. И это прям очень усложняет процесс. То есть с тобой разговаривают, там тобой интересуются, все. Как только они узнают, что тебе нужно делать рабочую визу, причем даже вот в Литве это было довольно легко, там не было никакой лотереи или еще что-то, просто нужно, чтобы работодатель сделал свою часть работы. И даже когда им говоришь, что вот я за вас все сделаю, я знаю весь процесс, я знаю, что вам нужно делать и так далее, очень ограниченное количество работодателей хотят вообще в это все влезать. Ну и вот, собственно, да, когда мы уехали в Мемфис, я поняла, что мне надо делать что-то самой. И вот тут я села готовиться к GMAT. Я решила, что я буду поступать на MBA сама, потому что, судя по всему, это мой единственный шанс. Вот. GMAT мне дался непросто. Я сдавала его 5 раз. 5. А это такой экзамен, который еще надо высидеть. Длится он примерно, ну тогда он длился, сейчас они его сократили значительно, но тогда это было 5 часов. Серьезно? Да, ну и параллельно мы очень хотели ребенка. Не сразу у нас получилось, прямо скажу, у нас ушло несколько лет на это. Это был очень сложный процесс, но наконец-то я забеременела, как бы, и стало понятно, что вроде бы все нормально с беременностью. И вот тогда я серьезно села заниматься уже, потому что у меня была цель номер 1 стать мамой. Ну, то есть и искать работу параллельно, да, искать работу параллельно не получилось. Стать мамой у меня тоже не получалось, и поэтому я так немножечко отодвигала мысли о чем-то другом, вот я была очень сфокусирована. Вот. Ну и вот когда я говорю, все нормально было с беременностью, я, собственно, села за GMAT. Ну, ты сильно усложнила себе задачу, получается, учеба с грудным ребенком на руках. Вау. Я пошла на курсы, ну, то есть какие там я взяла что-то в онлайне, и я должна была первый раз давать GMAT за месяц, по-моему, за месяц до родов. Да, 36 недель у меня было. То есть я решила для себя, что я сдам до родов первый раз, а потом как получится. Мне кажется, что я так долго занимаюсь, я полгода потратила на GMAT. Я, конечно, параллельно продолжала работать, да, на свою компанию, но я, да, прям готовилась, сидела. И я пошла, сдала. Нет, я не пошла, не сдала, вру. Отматываем назад. У нас была одна машина, и я как бы возила мужа на работу, когда надо было, он там машину брал и так далее. В этот день, так как у меня экзамен, я его отвезла на работу, и я возвращалась обратно, и был дождь очень сильный, и красный светофор, и я остановилась, и у меня сзади на полном ходу въезжает девушка. Потому что там была другая авария, она, видимо, засмотрелась, то есть это прям вот на глазах у полицейского все случилось. То есть мы так под эстакаду с ней поворачивали, я остановилась, и она в меня на полном ходу. Меня, конечно, очень сильно перетянуло ремнем, то есть у меня подушка не сработала, слава богу, но у меня такой был шок, конечно. У меня не было аварий до этого в Штатах, меня даже ни разу не останавливал полицейский. И я водила как бы машину много и там и в Москве, и в Самаре, и в Новой Зеландии, и в Австралии, и везде. Ну и как бы я выхожу из машины, она говорит, ты в порядке? Я говорю, я не знаю. Она говорит, в смысле? Я говорю, я беременная. Она говорит, где? А у меня такое было большое, знаешь, я говорю, да здесь. Она говорит, сколько у тебя недель? Я говорю, 36. Она такая, ой. В общем, она немножко испугалась, что как бы... Это очень страшно. Да. Полицейский к нам подошел, посмотрел на нас, говорит, так, ты, поскольку еще дождь, он говорит, так, ты иди, садись в свою машину,
звони врачу. Я говорю, подождите, мне в страховую, наверное, надо позвонить. Он говорит, звони, муж есть? Я говорю, звони мужу и звони, типа, врачу. Со страховой потом разберешься. И я говорю, хорошо. Он говорит, а ты, это точно твоя вина. Говорит, давай я тебе сейчас все выпишу, схему составлю. Говорит, тебя я отпущу, как бы, а с ней я останусь. Ну, в общем, позвонила мужу, говорю, так и так. Он говорит, хорошо. Он говорит, я сейчас сам позвоню в страховую, приеду. Его начальник ушел с работы, привез моего мужа ко мне на аварию. Ну, просто вот я называю зайчик. Мне все зайчики, кто что-то хорошее делает, все зайчики. Просто зайчик. Он привез, он так, типа, ты в порядке? Я говорю, я не знаю. Но я поняла, что у меня ребенок перестал шевелиться. И мне было очень страшно, как бы, в этот момент. Потому что, ну, уже, как бы, живот большой, роды уже вот там через 4 недели, да. Экзамен, опять же, сегодня, 5-часовой, да, на который я, как бы, морально готовилась очень долго. И физически полгода потратила. И врач мне сказал, что срочно в роддом. Говорит, мы должны тебя дать, потому что иногда, когда перетягивает, как бы, ремнем, ты можешь этого не чувствовать, но для ребенка все может быть не очень хорошо, и нам надо проверить, что все в порядке. Ну, в общем, мы приехали в роддом, начали оформлять, они сказали, что вот ровно такая же процедура, вот как ты рожаешь, только ты пишешь, что car accident, значит, в форме у них там прям есть, и вперед по протоколу. Я успела позвонить в свою компанию, ну, как бы, которая экзаменационная, сказать, что, видимо, я не приезжаю сегодня на экзамен, я точно не знаю, но вот у меня вот такая ситуация. То есть ты еще думала? Конечно, а как же? Они говорят, хорошо, мы все поняли, типа, занимайтесь своими делами, мы, типа, потом с вами свяжемся. Я говорю, хорошо. Ну, в общем, меня пронаблюдали 4 часа, посмотрели сердцебиение, что, как бы, у ребенка вроде все в порядке, там, кислород, там, чего-то мне померили. В общем, меня продержали 4 часа в роддоме. Вышла я оттуда, наверное, часа в 2 дня, а экзамен у меня должен был начаться, там, типа, в час. Ну, то есть я на него не попала. Ну, я им опять перезвонила на следующий день. Говорю, ну, когда же можно сдать? Мне бы вот поскорее бы, у меня 4 недели до родов. Они говорят, ну, ближайшая дата у нас, значит, 7 февраля. Я говорю, у меня due date 3-го. Говорю, на 7, наверное, я не буду ничего скидывать, потому что шансов, что я попаду на экзамен, очень мало. Они говорят, ну, тогда выбирайте любую дату вот в течение, значит, 3 месяцев. Я говорю, какая самая последняя тогда дата? Ну, то есть до родов я уже не успела, уже понятно. Вот 5 апреля. Я говорю, хорошо, значит, 5 апреля. Вот первый раз я сдавала свой GMAT 5 апреля, когда у меня дочке было ровно 2 месяца. Это было вот ее мини-день рождения в этот день. Вот. Ну и поскольку это 5 часов, а еще мне до экзамена надо было доехать там, на минут 30, за 40 минут они просят приехать. В общем, ты находишься вот целиком, у тебя это все выливается там в 6 с лишним часов. К концу экзамена, когда я писала там verbal part, у меня была одна мысль. Выйти отсюда, потому что, простите за подробности, грудь разрывала от боли невозможно просто. Потому что я кормила грудью. У тебя 2 перерыва по 8 минут. Естественно, откачаться я не успевала. Все, что я успевала сделать, это там какой-то снэк и подышать воздухом 3 минуты там, да, все. Потому что, опять же, ты хочешь есть, потому что ты кормишь грудного ребенка. Тебе не то, что есть, тебе, простите, жрать хочется. Да, в этот момент я по-другому даже не могу это сказать. Вот. Ну и, в общем, просто разрывает от боли, и мысль одна, вот там, досидеть и что-то сделать. Я поняла, что мозг у меня в последний час уже не работает вообще. И я, конечно, очень плохо написала verbal part, то есть, когда мне пришел результат экзамена, в общем, я сразу поняла, что мне рассчитывать особо не на что. Но я для себя решила, что если я наберу меньше, чем 500, а из 800 возможных, я даже пытаться больше не буду. Если я наберу больше, чем 500, то я как-то еще все-таки попытаюсь. Я набрала 590 вот с этой первой попытки. Это плохой результат, откровенно плохой, как бы с ним поступать в бизнес-школу, ну, как бы нет. Поэтому надо было пересдавать. Ну, я решила, что там дочка немножко подрастет, она у меня такая, что она очень плохо спала, она до 3 лет плохо спала. Но я заново пересдавала там, когда ей было, по-моему, месяцев 9. Но я же тогда была, ну, это мой первый ребенок, я же не знала, что у детей лезут зубы в это время, и они не спят ночью вообще. А GMAT невозможно, знаете, когда ты не спишь ночью, потому что там же все на время и концентрация. Я пересдала, как бы я улучшила свой результат, но я набрала там типа 602. Это тоже не очень хорошо. Или 610, я сейчас не помню. Это тоже не очень хороший результат. То есть это лучше, чем было, но как бы нет. И, ну, я с этим результатом решила, что я все равно подамся в местную бизнес-школу. Я подалась в Келли. Я съездила даже там на встречу с admissions, со студентами познакомилась. С некоторыми, кстати, до сих пор мы дружим. Там ребята живут в Портленде, мы с семьями дружим. Теперь вот я с ними познакомилась. Сейчас этот процесс мой поступления на MBA.
поступить как бы в Киле. Я не поступила в первый год. Мне все сказали, что, ну, во-первых, я попросила фидбэк у Киля, что скажите мне почему. Они, конечно, не дают фидбэков, но спустя 2 месяца после моего имейла на отказ, как бы, они мне написали письмо. И я между строк поняла, что низкий GMAT. Между строк. Это не было написано явно, да, но как бы они так написали это так, что я поняла, что это об этом. Блин, ну это здорово. Вот, кстати, да, я тоже советую часто людям просить фидбэк. 80% его не дадут. Ну, даже вот и работодатели, и вот, получается, университеты также. Но, да, если тебе дают фидбэк, то ты можешь что-то действительно полезное для себя извлечь оттуда. Да, я тоже всегда говорю, что просите, но в крайнем случае вам его не дадут. А если дадут, это же классно. Вот. А для меня это было очень классно. И плюс, как бы, все мои там друзья и знакомые, кто проходил через MBA, сказали, а почему ты подалась только в одну школу? Надо подаваться минимум в 3, тогда ты в одну точно поступишь, потому что у тебя еще с количеством приходит как бы понимание, да, этого процесса, в принципе. И я с этим очень согласна. Вот если у меня там муж, например, подавался в 5 бизнес-школ одновременно, да, и вот в 2 его приняли, вот, а в 3 он там был в вейт-листе. И я решила, что хорошо, я буду пересдавать GMAT, и я буду подаваться в 3 школы. Плюс я наняла консультантов, кто мне помогал писать все эти эссе, потому что в 3 разных школы нужны разные эссе, разные темы. Писать на английском до сих пор не самая моя сильная сторона. Я это умею делать, я не люблю это делать. То есть мне вот дай выбор между поговорить с человеком и написать, я всегда выберу поговорить. Хотя я знаю, конечно, что некоторые вещи надо там документировать, описывать, и приходят тоже свои бенефиты у этого абсолютно есть, я это очень хорошо понимаю. Вот, ну, в общем, я наняла консультанта, я решила, что это будет такая инвестиция, знаешь, в меня, потому что мне все говорили, что от того, ну, то есть некоторые бизнес-школы дают стипендию, и от того, насколько у тебя хороший пакет документов, тоже зависит, будут ли тебя рассматривать на стипендию. Поэтому это может быть такой своеобразной, знаешь, инвестицией, да, в свое будущее, там, меньше заплатить за обучение. И я очень согласна с этим подходом, и я на самом деле теперь всем это советую, потому что на консультанта я потратила 1500, а в качестве стипендии я получила больше, чем в 10 раз больше. Ого. Да. Это за год еще. Да. Вот. Но я сейчас расскажу тоже об этом. То есть в итоге я поступала в 3 школы, то есть я улучшила свой GMAT. Я говорю, сдавала я его 5 раз, потому что то у меня ребенок болел, то еще что. И в последний раз я сказала мужу, знаешь что, я ничего не знаю, вот она эту неделю вот просто не моя дочь. Я готовлюсь к GMAT, а ты хочешь отпуск бери. Вот что хочешь, то и делай. Вот. И вот таким образом я сдала GMAT на какой-то... То есть там главное попадать вот в эту медиану, то, что они пишут, какой у них рейндж. Вот если ты вот в этом 80 персентайлях, то твои шансы гораздо выше. Не обязательно быть на самой высокой как бы границе, да. Конечно, чем выше результат, тем лучше, безусловно. Но не обязательно, знаешь, получать 750-760. Нет, как бы для там русскоязычных людей, в принципе, ну, опять же, зависит еще от вуза, да, куда ты хочешь, от какого университета, потому что там везде свои рейтинги. Конечно, если ты хочешь Уортон или Гарвард, у тебя GMAT должен быть больше, чем 700. Наш местный там университет Вашингтон, да, это совсем не обязательно, потому что там другие параметры как бы тоже, да, играют роль. А подожди, а перценталь, ты говоришь, это в зависимости от того, как общее количество людей, которые сдавали этот экзамен, в этот год сдали, правильно? Да. Нет, это общее количество аппликантов. То есть каждый вуз, каждая бизнес-школа потом публикует статистику и говорит, что мы набрали людей от, я не знаю, там 560 до 790 с GMAT, да. Но наша вот 80-й перцентайл, он там, например, от 60-40 до 730. То есть 80% класса, кого они приняли как MBA-студентов, они вот в этом рейнже. И там есть всегда хвосты, у кого там чуть поменьше и у кого там сильно больше. Сильно больше это обычно ребята из Индии и из Китая. Сильно меньше это ребята из каких-нибудь, не знаю, африканских стран и очень таких экзотических стран, где, в принципе, нет, может быть, культуры бизнес-образования, нет культуры тестов, да, сдачи вот этих всех экзаменов. Но для как бы полноты картины и мира они всегда стараются таких студентов в класс тоже набирать, потому что у них очень часто бывает очень уникальный опыт и уникальный как бы взгляд на вещи. И это приносит в класс очень многое, да. Поэтому вот эти хвосты как бы пониже GMAT, повыше GMAT, они тоже всегда есть. Вот. И получается, ты просто смотришь статистику прошлых лет, да, и примерно прикидываешь, какой у тебя должен быть балл в этот университет. Да, да. И вот я говорю, идеально попадать вот в это, да, 80-е, этого, в принципе, уже достаточно, чтобы, ну, как бы тебя рассматривали как серьезного аппликанта. Если ты в нижнем хвосте, это просто очень, ну, сложнее. Особенно, если у тебя, например, есть 20 аппликантов из определенной страны, там, а-ля из
России, да, то у вас такой а-ля региональный конкурс идет. То есть вот из пула вот этих 20 выбирают, соответственно, лучших каждый университет, каждая То есть у них школа. есть какие-то квоты Да. по Да. странам, да? Да. Вот. Плюс, естественно, они публикуют статистику на тему, сколько женщин, сколько мужчин в классе, да, там девочек, мальчиков. У нас, я знаю, что Фостер смотрит на родителей. Они конкретно сказали, что мы поддерживаем молодых мам. Мы очень хотим, чтобы молодые мамы к нам приходили учиться. Поэтому я откровенно говорила о ребенке на своих интервью там, и так далее. Вот я не знаю, как это сейчас. Опять же, да, я там поступала сколько, 8 уже лет назад. Вот тогда это было так. Я надеюсь, что ничего не изменилось. Маш, подожди, пока я тебя хотела еще спросить действительно о ребенке, потому что вы вдвоем, получается, как-то с этим справлялись или была какая-то помощь? Мы начали нанимать няню, когда, мне кажется, Агаше исполнилось 11 месяцев. Я как раз начала нанимать, чтобы успевать и поработать, и подготовиться к экзамену. А потом было очень смешно, потому что у меня была няня, которая училась в университете в Джорджтауне, и она... то есть я никогда в своей жизни тесты не делала. Я очень плохо пишу тесты, очень. Мне всегда кажется, что, не может быть вот этот вот прям простой, очевидный ответ. Наверное, здесь есть что-то такое еще, надо подумать. Я меняю ответ, он, конечно, оказывается неправильным. То есть это вот я попадаю в эти сети просто бесконечно. Я не люблю писать тесты, потому что я привыкла к письменному экзамену. У нас в школе всегда были письменные экзамены, потом уже стали ЕГЭ и все прочие. Вот. А няня была очень хороша в тестах. И когда вот я там пару раз, плохо написала verbal part в очередной раз, я выходила из комнаты и говорю, да что ж такое-то, вот этот ридинг. Я мало того, что я не успеваю прочитать параграф, а уже на все вопросы надо ответить, у меня просто время уходит. Она говорит, не надо читать. Я говорю, как не надо читать? Она говорит, я сейчас тебе все расскажу. И я помню, мы с ней поставили мультик ребенку, а она мне объясняла GMAT. Хотя она сама его ни разу в жизни не сдавала, но SAT очень похожий тест, как выяснилось. И мне няня объяснила лучше, чем любые онлайн-курсы GMAT на конкретных примерах. И это было очень классно. И я сразу улучшила свой verbal part. Она со мной пару раз, я потом отдельно с ней занималась с тьютором, хотя, говорю, она не официально была тьютор. Но мы жили просто сначала в Мемфисе, Теннесси, а потом мы переехали еще в Коламбус, в Индиану. Это маленький такой городочек. И вот она как раз в Коламбусе у нас няня была. Это очень маленький город, то есть вокруг на 50 миль в любую сторону кукурузные поля. И не шучу. То есть это прям такая кукуруза. Это Индиана, столица кукурузы штат. Чтобы доехать хоть на какие-нибудь курсы in person, мне нужно было ехать, с личным присутствием, мне нужно было ехать там 1:15 на машине. Тащить с собой ребенка, да, либо нанимать няню. Вот, и поэтому, конечно, все курсы у меня были в онлайне. У меня не было курсов с личным присутствием. И вот тогда моя няня мне совершенно неожиданно помогла, просто потому что я ходила и рассказывала, что да что же это за GMAT, за такой, за экзамен. Поэтому мой еще один совет, который я всем всегда даю, даже когда не просят, нет, шучу, что если у вас есть какая-то задача, которую вам надо решить, ходите и рассказывайте об этом всем. Потому что вы никогда не знаете, кто из тех, кто вас услышит, вам сможет помочь. Вы иногда даже не догадываетесь, что человек рядом с вами может ровно, обладать тем ресурсом, который вам нужен, да, или тем нетворком, который вам нужен, или, как я с ней. Да, поэтому всегда просто говорите об этом откровенно. Если вы не будете об этом говорить, никто об этом не будет знать, у людей меньше шансов вам помочь, да, и как-то вам протянуть руку, да. Поэтому очень важно, просить о помощи, рассказывать о каких-то своих, сложностях, челленджах, да, и так далее. И чем больше, тем лучше, на самом деле. Вот. О чем мы говорили? И куда ты в результате поступила? Да, в три вуза. Я подалась в 3 бизнес-школы. Я для себя выбрала, я решила добить Келли, поскольку мы жили рядом, мы жили в Колумбус, Индиана. Келли, Блумингтон, это 40 минут на машине через город. У мужа, соответственно, там была работа. Вторая школа, которую я выбрала, была университет Вашингтон, UW, Foster School of Business. Мы прилетали, я когда была беременна, мы прилетали к друзьям на 4 июля в Сиэтл. И мне очень понравилось, это было так классно. Ой, это всегда такое хорошее лето. Свежий воздух, красота, да. Мы сходили в этот Gasworks Park на все эти фейерверки на 4 июля. Было просто шикарно. Мы съездили по островам, еще что-то. В общем, у нас друзья прям очень хорошо нам показали штат, все везде повозили и все такое. За что я им очень благодарна. И я решила, что почему нет? Есть хороший университет. Я нашла Машуньку, да, она есть тоже в нашей группе WorkChat. Она была моим профессором
профессором в итоге. Ты с ней поговорила до того, как поступать. Я нашла пару человек. Маша, еще мне, по-моему, кто-то подсказал студентов, кто уже учились на первом курсе. Я с ними поговорила, как у них как бы опыт и так далее. Вот. И третья школа, которую я выбрала, это была школа моего мужа, UNC, Кинон-Флаглер. Просто потому что, опять же, мы там были. Я знала, что там классно. Они по рейтингу, ну, то есть, естественно, я еще на рейтинг смотрела университетов. Они по рейтингу были в топ-20 всегда, там, все эти годы. Они до сих пор есть в этом рейтинге, в топ-20 американских университетов, поэтому я еще туда подалась. Вот. В Келли меня взяли сразу, потому что я, опять же, улучшила свой GMAT, как они просили. Более того, мне дали стипендию. То есть у меня была in-state, мне дали 50% стипендии, мне дали Forte Fellowship, мне дали полностью medical insurance на семью. То есть это Fellowship что значит? Forte Fellowship — это есть такой специальный Forte Foundation, который поддерживает женщин в бизнесе. Они дают свои такие а-ля стипендии плюс звание Forte Fellow, они делают отдельные networking-ивенты, у них есть отдельные конференции и career job fairs. Вот, то есть ты можешь туда приезжать, у тебя как бы есть право, они там что-то тебе спонсируют, у них есть какие-то, опять же, да, семинары, нетворк и так далее. То есть это еще один дополнительный как бы плюс, и для тебя это все бесплатно, то есть тебя спонсируют. Вот. Меня приняли в Фостер тоже, вот я во второй раунд, я везде подавалась. В Фостере мне не дали никаких плюшек, меня просто приняли без ничего. Но все школы, после того, как они принимают студентов, они всегда приглашают на Welcome Weekend. И мы приехали всей семьей на этот Welcome Weekend в Сиэтл. Это был февраль. Конечно, села в феврале, это не села в июле, но нам все равно очень понравилось, потому что не было, ну, то есть в Индиане там и до минус 20 Цельсия, и снега, и все дела, то есть там такая суровая как бы зима, а здесь зима была плюс 7, дождь. Классно. Хочешь снег, вот тебе 40 минут, доехал, пожалуйста, не вопрос. Вот. И вот на этом Welcome Weekend один из второкурсников ко мне подошел и говорит: ну что, ты committed уже? Я говорю: что это значит? Он говорит: ну ты приходишь к нам? Я говорю: я не знаю, у меня есть другой оффер. Он говорит: какой? Я говорю: прям рассказать? Он говорит: прям рассказать. Я ему рассказала все как есть. Он говорит: слушай, ну это классный оффер. Я говорю: я знаю, и мы там живем, мне не надо переезжать. Он говорит: да, ну подумай о том, во-первых, где ты хочешь работать после, потому что бизнес-школа, как бы MBA — это не самоцель. Самоцель — это найти работу после MBA. Да. Потому что у нас как бы 78% выпускников остаются в регионе и находят работу здесь, ну как бы в Сиэтле. Это первое. А второе, говорит, ты всегда можешь поторговаться и выбить здесь себе стипендию. Я такая говорю: что? Я говорю: это бизнес-школа, я плачу за то, чтобы сюда прийти. Он говорит: нет, ты можешь тебя научить торговаться за стипендию? Я говорю: конечно. И он со мной такой провел мини-коуч-сессию, говорит: так, идешь к admission, говоришь, что у тебя есть competitive offer, и спрашиваешь, что они могут по этому поводу сделать. Обалдеть, как с компаниями. Да, он говорит: да. Я говорю: и это нормально? Ну, то есть, во-первых, я не знала, что бизнес-школы дают стипендии, когда я поступала. Я не знала. Во-вторых, я не знала, что они могут быть там merit-based, а не need-based. То есть мне казалось, что если уже дают стипендию, то, ну, как бы, если у тебя нет финансовой возможности оплатить свое обучение, да. А если у тебя там, не знаю, работающий, зарабатывающий муж и так далее, то, как бы, тебе не приходится рассчитывать на стипендию, потому что у вас там не 7 человек в семье, а всего 3, ну и так далее. В общем, он меня научил все это делать. Потом я рассказывала об этом всем девочкам русскоговорящим, кто был после меня, что обязательно просите стипендию, даже если вам не дали, это еще ничего не значит. Первый раунд. Обязательно тоже поступайте в несколько вузов, потому что вам это поможет. Вот то, что у меня был оффер от Келли, мне очень помогло поторговаться с UW. И я подошла к admission committee, я с ней поговорила. Она говорит: вот вернешься домой в понедельник, не принимай наш оффер, напиши мне email, все, что я могу сделать, и я для тебя сделаю, потому что ты нам очень понравилась. Мы хотим, чтобы ты пришла к нам. Я говорю: хорошо, спасибо, Эрин. Я вернулась домой, писала email, и через, наверное, неделю они мне прислали новый оффер со стипендией. Они практически замычили, ну, то есть там чуть-чуть не хватило, но практически они замычили оффер от Келли. Вау, даже с учетом того, что у тебя это был родной штат, да? Да, они мне дали in-state тоже в UW. Да. Вот это я не знала, что такое можно. Да. Мне дали in-state, и мне дали, по-моему, 5000 в год сверху еще. Я им сказала, что мне не нужна медицинская страховка, потому что она у меня есть от мужа. Ну, а Forte Fellow я понимаю, что не вы решаете. Я написала сама в Forte Fellow Foundation, сказала, что вот так и так, я, скорее всего, выберу другой вуз. Можете ли вы мне дать вашу стипендию в том вузе? Они сказали нет. Я сказала: окей, хорошо. В общем, я отказалась от Forte, я отказалась от Келли. Ну, как бы я не коммитилась в Келли, я не платила никаких депозитов, ничего. Я сразу заплатила депозит в UW, я приняла этот оффер, и мы решили, что мы переезжаем в Сиэтл. После этого мне позвонил UNC, где я была в уэйт-листе, и сказали: Маша, поздравляем, мы тебя берем.
И я долго смеялась, что ну почему, когда я подалась в одну школу, меня не взяли, а когда я подалась в 3, меня взяли во все. И теперь я как тот Буриданов ослик должна выбирать между хорошим и очень хорошим. Ну что это такое? Вот, на самом деле, ну, конечно, это было очень приятно, безусловно, но тоже был сложный выбор, да, куда как бы с семьей переезжать и подаваться. Ну и мы решили, что это будет Сиэтл, потому что мужу надо было искать работу. А нам не очень нравилось жить в Индиане, мы понимали, что мы не хотим там как бы оставаться, ну, надолго. В UNC мы уже пожили пару лет, и он уже искал там работу, и он ее не нашел. Да. И поэтому мы решили, что, наверное, Сиэтл. И он подался там в 2 компании, и ему сразу же Amazon сделал оффер, где он, собственно, вот почти 8 лет уже работает. Поэтому он пошел, да, в AWS, и мы, собственно, переехали, нас перевозил Amazon. Мы переехали летом, и вот я начала учиться в августе. Ну и самое смешное, что уже в сентябре, когда у нас еще не началась учеба на самом деле, да, я просто написала в свое резюме, что я теперь MBA-студентка в UW, начиная с... Меня начали звать на интервью. Я говорила то же самое. Она пошла на PMP учиться в UW, и тоже просто... Даже не на мастерс, а просто на сертификат. И тоже написала это в резюме сразу, и тоже ее стали звать после этого. Да. Ну, вот мой опыт абсолютно такой же, поэтому такой определенный, я это называю снобизм, у местных работодателей, он, к сожалению, присутствует. Они смотрят на все твои регалии, опыты, университеты и так далее. И если у тебя исключительно иностранный, как бы, да, опыт учебы и работы, они не понимают, что это такое. Ну, очень часто, да, вот как там в моем случае. Как только у тебя появляется в резюме UW, они понимают, что ты прошел определенный отбор, определенным ты квалификациям соответствуешь, и с тобой, соответственно, можно разговаривать. Я вот для себя такие выводы сделала. Я не знаю, насколько это так или нет. Но у меня был другой опыт, допустим, да, вот мы нашли здесь работу сразу же, как приехали, но, да, нам повезло с рынком очень. Был бумирующий рынок, и была жесткая нехватка. И у тебя была грин-карта. И у нас была грин-карта, да, у нас было разрешение на работу. Это у правда. меня его все еще не было. Я переходила на F1, потому что я была на H4, как жена как бы работающего. То есть твой муж все еще был на H1B в тот момент? Да. Сколько, кстати, ушло времени, когда ему подали на грин-карту? У первого работодателя были правила такие, что он должен был отработать 3 года на H1B, и они подавали на продление H1B и одновременно на грин-карту. В итоге, если бы он остался с первым работодателем, то ушло примерно бы 5 лет как бы на все про все. Поскольку мы решили, что мы переезжаем в Сиэтл, мы вышли из процесса грин-карты, и он просто делал перевод H1B на Amazon, но он с Amazon договорился, что они ему сразу начнут делать H1B, хотя правила были такие, что только через полгода работы. На самом деле он проработал в итоге полгода, и они потом подали, потому что все равно время уходит, все документы, да, сделать. Вот. И у меня разрешение на работу через него появилось, опять же, этот процесс, он менялся. Когда мы начинали грин-карт процесс, то еще не было у жен вот этих EAD. Их не давали женам, кто был на H1B. И вот как раз, когда я уже училась на первом курсе, вот они поменяли это правило, это, получается, 2016-17, наверное, год, и женам H1B стали давать EAD, чтобы они могли работать. Я свой EAD получила, мне кажется, я сейчас могу ошибаться, в ноябре или в декабре 2017 года, а грин-карты мы получили в, наверное, апреле или мае 2018 года, то есть за месяц до окончания моей учебы примерно. Поэтому я искала... Получается, вы уже в тот момент лет 7-8, да, были в стране? В Штатах 8, мы в 2010 году переехали, да. Переезжать через F1, через студенческую визу, это самый долгий, сложный путь. Именно как бы с нашим гражданством. И знаешь, что для людей с гражданством из Индии и Китая это еще дольше. Сейчас это 26 лет, например. Вот, да. Это как бы это очень долгий, сложный процесс. То есть те, кто переезжал там по L1, да, еще каким-то другим визам сразу там на H1B, потому что работодатели делали, они все получили гораздо быстрее. То есть у нас много друзей, кто прожил в Штатах меньше, чем мы, у которых давно есть гражданство, да, и все такое. Вот, поэтому, да, я искала работодателя, кто будет меня спонсорить. Для меня было важное условие, поэтому я в основном ходила по там, большим компаниям. Ну и, собственно, когда ты начинаешь учиться на MBA, твоя задача найти работу. Поэтому ты сразу начинаешь искать себе internship, это обязательная часть программы, как бы летом между 2 курсами тебе надо 3 месяца работать. Я искала очень долго. Я подавалась в 82 компании. Опять же, те компании, которые нанимали интернов, я не могла подаваться просто в любую компанию. Да,
у кого есть вот эта программа internship. Я в итоге интервьюировалась с 10 компаниями, и меня взяли в 3. Мне не одновременно как бы пришли офферы, я уже начала работать на одну, потом я получила оффер от другой компании, потом уже от третьей. Вот. Но я осталась той, на которой я начала работать. Я такой человек, что если я делаю какой-то коммитмент, я уже остаюсь. Вот. Я делаю internship в очень маленьком таком стартапе в South Lake Union, здесь в Сиэтле. У нас было 5 человек. Я была единственной девочкой в коллективе. Я люблю рассказывать историю, как я пришла на свой первый рабочий день в Америке. Принесла себе там какие-то фрукты, я всегда там беру фрукты, там еще что-то такое. Открываю холодильник, там стоит пиво, горчица и виски. Я такая, боже, куда я попала? Да, было весело. У нас было 3. Я и еще 2 моих однокурсника, потом еще один к нам присоединился, 3 в итоге. И мы вчетвером делали, по сути, для этой компании, практически все. Мы, значит, то есть идея была, естественно, собственников, они там были 2 брата, а мы воплощали эту идею в жизнь, качали дату, чистили данные. Мы делали аналитику по вторичному рынку сотовых телефонов. Какие телефоны, где сколько стоит. Потому что многие компании тогда думали вводить трейд-ины. Тогда еще это не было так распространено в 2017 году. И им нужно было понимать, каким образом оценивать телефон, который не новый. Окей. Да, трейд-ин — это когда ты продаешь свой старый телефон ритейлеру и покупаешь новый. Новый, да. И вот как оценить, не знаю, iPhone 4 принесли, $200 он стоит, или 300, или 400, или сколько. Никто особо не знал. И вот мы делали эту аналитику по рынку. Поэтому мы скачивали данные, смотрели, на какая средняя цена по рынку, на каких рынках, какие телефоны больше ценятся, не знаю, белые или черные, или серебристые, или с определенной памятью, или еще что-то, то есть за что люди готовы платить. Вот. И таким образом мы потом общались с инвесторами. Они нам говорили, хорошо, а какая у вас вообще глобальная бизнес-идея? Аналитика классно, а дальше-то что? И вот это было очень классно, что, знаешь, у меня была возможность и с инвесторами поговорить, и с собственниками, общаться, и руками чистить дату. Я никогда не писала код. Я никогда не программировала, но мне пришлось, потому что я поняла, что вручную я это все вычищать просто умру. В бизнес-школе я брала курс по Big Data, по R и еще что-то такое. И я села и начала писать R-код. Я не программист. Класс. Я написала. И это было очень прикольно. И когда вместо 5 часов мы начали тратить, 15 минут на обработку тех же данных, собственники были такие, вау, круто. Но это я 1,5 месяца сидела, писала код. Конечно, мне помогали. Очень, я советовалась честно с теми, кто, более опытный и понимает в этом коде что-то. Я даже ходила к профессорам, к своим пару раз, назначала свои себе аппоинтменты какие-то. Приходила, говорила, вот у меня конкретный проект, вот я делаю internship. Вот у меня здесь затык, и мне не получается. Помогите мне разобраться. Я обложилась книжками, брала курсы на Курсере. В общем, я прям окунулась головой. Вот. И плюс я еще делала бесплатный проект для Microsoft, потому что я очень хотела Microsoft, и мне, я не попала на internship, долго рыдала по этому поводу, потому что из класса в 125 человек Microsoft проинтервьюировал на internship 54, я не попала в эти 54, и я не понимаю, как так случилось, но как-то так случилось. Но я опять же, поскольку я очень долго искала internship, я интервьюировалась с октября по июль. Вот, то есть все 9 месяцев я прям ходила на интервью, подавалась, нетворкилась, делала informational интервью, и все прочее. И когда пришел сентябрь и full-time recruitment, соответственно, в университетах, чтобы начать работать в июле следующего года, то есть, смотри, internship ты начинаешь искать прям в сентябре, а начать работать в июне, то есть здесь цикл совсем другой. Для меня, как из человека с опытом в рекрутинге и в executive search, это было просто mind-blowing. Как вообще компания может коммититься на 9 месяцев вперед. Как она может давать оффер кому-то и сказать, вот тебе оффер в октябре, приходи к нам работать в июне. Как вообще так можно? То есть это абсолютно другой цикл планирования для компании. Даже я понимаю, что это финансовые последствия тоже, это коммитменты и так далее. Но здесь это работает так. И, соответственно, full-time recruitment у тебя начинается 1 сентября. И в идеале тебе нужно найти работу до Дня Благодарения, до середины ноября. Потому что потом все в отпуска уходят. Потом рынок замирает до Нового года,
а с Нового года, то есть, опять же, весь рекрутинг, он случается вот здесь, потому что с Нового года рекрутеры переключаются на, ну, то, что называется там с опытом, то есть они набирают просто людей с опытом, которые вот готовы начать сейчас. Они считают, что всех студентов, всех самых хороших студентов, они отобрали по осени. Уже весной они этим не занимаются. Очень редко, если кто-то отказывается от оффера, кто-то срывается, что-то еще происходит, они могут вернуться к университету и сказать, что, ну, нам нужен там еще, не знаю, 1-2 MBA, дайте нам кого-нибудь. Ну, то есть вот так. Но это не будет прям вот full-time recruitment в полном его понимании, потому что во время full-time recruitment в бизнес-школы работодатели прям вот приходят на кампус, делают большие информационные сессии, приводят там спикеров, которые закончили этот же университет там в разные годы. Они рассказывают, как они построили карьеру внутри компании, что им нравится, что не нравится, как вообще это вот там работает на определенную компанию. То есть у тебя очень много возможностей как бы узнать больше с конкретными людьми, встретиться, пообщаться и так далее. Когда у тебя уже вот то, что называется just-in-time recruitment, да, когда по весне уже, это ты просто с конкретной командой делаешь там 3-4 интервью, ну или там в случае Амазона 5-6, да, и как бы и все. У Амазона плюс, например, есть еще такая вещь, что если они тебя не набрали во время on-campus recruiting, уже по весне тебя возьмут только на уровень ниже. Тебя возьмут не на L6, а на L5. Потому что они считают, что если ты соответствуешь L6, то ты попал во время основного рекрутмента. Если ты не попал, это значит, что ты не соответствуешь требованиям на L6. L6 — это старший специалист, а L5 — это средний уровень считается. Да. Да. Ну и, собственно, когда пришло время full-time рекрутмента, я уже настолько была вот в этом процессе, я с него не выходила уже почти год, что я подалась только в 3 компании. И, в общем, Microsoft мне сделал оффер в ноябре, вот, в начале ноября. И я сказала, что все, я больше не интервьюируюсь, я уже настолько устала за год. И я очень хотела работать на Microsoft, поэтому я приняла этот оффер. Я поторговалась, конечно. Я всегда всем рекомендую торговаться. Обязательно, опять же, в худшем случае вам скажут нет. В лучшем случае вы себе что-то еще выторгуете. Я знаю только один случай, когда вот одной моей подружке, к сожалению, отозвали. Я думала, такого вообще не бывает. Ничего себе. Бывает. Как выяснилось, бывает. Она, конечно, очень переживала на эту тему, но она нашла работу лучше. Она тоже есть в нашей группе. Поэтому все сложилось хорошо в конечном итоге. Но в моменте она, конечно, очень переживала, что она решила поторговаться. Это была ее тоже первая работа в Штатах. Я считаю, что она все равно правильно сделала, что поторговалась. Ну и что отозвали оффер? Нашла лучше. Реально лучше. Ну да. В моменте это тяжело осознавать, конечно. Я это прекрасно понимаю. Супер! А расскажи немножко об учебе. Как она проходила здесь и как она отличалась? И насколько тебе нравилось? Как она отличалась от того, что было в Самаре? Да, давай. Я, когда училась в Самаре, я закончила и сказала, что вот больше никогда. Потому что меня немножко отбили желание учиться. И плюс, как бы, ну, у меня же сестра училась, да, на 4 года старше, и мой первый курс пришелся на ее 5-й. И вот как она, бедная, страдала, я это помню просто, да, все при мне происходило, от нее все время требовали больше и больше, так как она тоже училась там на, не знаю, 5 шла на красный диплом. Очень высокие там требования какие-то к ней, да, предъявлялись. Ну, и я потом на себе примерно то же самое ощутила, но я уже к этому проще относилась, потому что, опять же, у меня был пример перед глазами, мне было легче. Я понимала там, ну, примерно, к чему это все ведет, и что иногда можно делить на 2. Вот. И, опять же, когда заканчиваешь с красным дипломом, к тебе там подходят и говорят, а давайте, может быть, на кандидатскую, там еще что-то. И я такая, нет. Вот. И здесь я, на самом деле, я же очень долго сопротивлялась тому, чтобы идти самоучиться. Я не хотела, опять же, потому что у меня был вот этот опыт, который, ну, не знаю, мне как-то... может быть, из-за того, что я, знаешь, начала работать на 3-м курсе, мне настолько нравилось работать, мне так не нравилось учиться, к сожалению. А потом я приходила там, иногда досыпала где-то там на парах, потому что, ну, надо спать. И профессора, конечно, это все видели, начинали. А вы, наверное, работаете? И это не очень приветствовалось. Вот. Ну, в общем, какие-то такие вещи. Когда я пошла учиться здесь, это, конечно, была небо и земля. И вот я помню, знаешь, первый такой мой большой сюрприз был, когда мы делали какую-то домашку по экономике. Ну, у меня экономическое образование первое, но я точно могу делать домашку по экономике. Ну и что-то я там, где-то я ошиблась, я не помню уже. И я подхожу к профессору и говорю, слушайте, я понимаю, что я ошиблась, но не понимаю, где... или как-то... Я не помню уже конкретную ситуацию, если честно, ладно, не буду врать. Он посмотрел на мое решение и говорит, ну ты же понимаешь, что она неправильная. Я говорю, я вот интуитивно чувствую, но я не понимаю, почему вот я должна на это посмотреть и сказать, что она неправильная. Он говорит, ну у тебя галлон бензина там $1.17. Ну ты посмотри, какие цены на рынке, ну какие $1.17. Ну ты же вот должна сразу понять. Я такая говорю, подождите,
сути, меня в предыдущей жизни все время учили на условной цене за, не знаю, яблоки, апельсины, кирпичи и все что угодно. У нас никогда цены не совпадали с рыночными во всех наших задачах университетских ни разу в жизни. А здесь что, они совпадают? Он на меня посмотрел, как, я не знаю, на кого он из Шотландии был. Он говорит, а какой смысл давать задачу, которая не имеет ничего общего с реальностью? Я такая, окей. То есть вот это для меня был, знаешь, первый такой очень серьезный момент, когда, оказывается, можно учиться на вот реальных экономических примерах, которые вот сейчас происходят. Потом, когда там профессор по аккаунтингу приносил конкретно, он говорит, хорошо, ребята, кто зафайлил стейтменты на этой неделе? Давайте разбирать. Вот там Amazon, вот там Google и еще кто-нибудь. Что нам говорит? Ага, Goodwill. Что это значит? Давайте посмотрим. Они кого-то купили? Почему у них такой большой Goodwill? Там вот это что-то. Ну, то есть мы прям вот разбирали вот то, что происходит сейчас. Это супер, да. Это было очень круто. По макроэкономике преподаватель нас просила всегда слушать новости определенные, читать новости, и в любой новости видеть 2 хороших и 2 плохих момента. Она говорит, любая экономическая новость, особенно которая связана с Центробанком, это всегда 2 плюса, 2 минуса. Вы должны их видеть и считывать. Вот я вас буду на это тренировать. Вот у нас есть с вами там, не знаю, 3 месяца. Мы будем этим заниматься. Вот. И это было вот прям вот очень-очень круто. Да, и то, что к нам бесконечно в класс приходили бизнесмены, к нам приходил CEO Alaska Airlines, к нам очень много кто приходил, там Board of Directors и так далее. И вот вчера, например, да, мужу показывала, что на этой неделе Энди Джасси приходил в класс в ЮДА по entrepreneurship. Энди Джасси. Знаешь, что меня возмутило? Ну, с моим, как бы, с моей советской еще чуть-чуть ментальностью, что там была неполная аудитория. Я посмотрела на эти фотографии и говорю, как они не согнали весь универ послушать Энди Джасси, я не понимаю. Вот. А он сам написал пост в LinkedIn, что как было классно, я с удовольствием приду на следующий год, и какую классную программу делает ЮДА. Вау. Да, это CEO Амазона, если что. Да, CEO, не просто этого, всего Амазона, да, вот именно. Ну, то есть, вот как пример, да, на мой последний класс по финансам, то есть это основной предмет, который идет в первой четверти, который все MBA-щики берут. У нас приходила CFO Microsoft, Эми Худ, она до сих пор CFO. И наш профессор по финансам шутил, что обычно приходит Alaska, CFO Alaska Airlines, но он был немножечко занят, они покупали Virgin компанию, поэтому говорю, что он ему, вот, к сожалению, в этом году не до нас, поэтому он не смог прийти. Вот как насчет Эми Худ? Ну и нам, конечно, дали там самую большую поточную аудиторию, он пригласил еще второй курс, там преподавателей. Очень много желающих было со всего университета, естественно, послушать Эми Худ. Для меня было откровением абсолютнейшим, что когда она нам рассказала про компанию, про как она видит свою задачу, какие перед ней там сложности стоят. Она на тот момент была CFO, по-моему, 4 или 5 лет тогда. Сейчас вот 10 у нее, тогда, наверное, 4 года. Как выяснилось, у нее были маленькие дочки. Она стала CFO компании, когда младшей было 6 месяцев. Ого. Вот. И она нам говорит, ребята, вы знаете, чему я научилась от своих детей? А тогда моя дочь была тоже большим фанатом Frozen. Ну, как, видимо, все девочки там примерно в том возрасте. Она говорит, иногда you just need to let it go. И эта фраза из Frozen. Что, да, let it go, let it go. Вот. И я такая, моя дочь смотрит ровно то же самое. Вот. И, конечно, это было потрясающе, потому что ничего подобного в моем российском университете, конечно, не было. Вот. И сама учеба, конечно, вот знаешь, тот нетворк, ту поддержку, которую ты получаешь от твоих же, да, вот MBA. Мы до сих пор все встречаемся, мы до сих пор все там общаемся, друг друга поддерживаем, там, не знаю, приглашаем сейчас уже на детские какие-то дни рождения, на какие-то там MBA Moms, мы ходим на там бранчи и все такое, да. Это очень классно. Блин, как здорово. Учеба здесь это просто супер. Это, конечно, как, знаешь, у нас один профессор шутил, говорит, вам все будут говорить, что это лучшие 2 года вашей жизни. Он говорит, как я себе это представляю? Говорит, вы так вот, лучшие 2 года, а потом вниз, что ли? Сразу с горки. Говорит, я надеюсь, что нет, что вы все-таки или так, или по восходящей будут еще хорошие моменты в жизни.
Поэтому я не говорю про то, что это лучшие 2 года, но одни из, безусловно, да. Здесь учиться тяжело. То есть, если говорить про загрузку, это большая нагрузка. Учиться тяжело, на это уходит много времени. Опять же, мне, который не любит писать по-английски, да, у которой английский это там третий язык, потому что я учила сначала русский, потом узбекский, только потом английский. Мне, конечно, сложно. Опять же, я не гуманитарий. Я как бы очень аналитический человек. Мне вот цифры дай, да, я буду счастлива. Дай тексты, я справлюсь, но это не как бы не моя сильная сторона. Вот. Поэтому в этом плане, да, очень много времени, очень большая нагрузка на семью тоже. Но опять же, я говорю, у меня там дочка не спала до 3 лет ночью, поэтому, когда я начинала учиться, я еще вставала к ней там 2 раза в ночи. Я полностью переделала свой график, потому что я поняла, что так, как я жила раньше, это не работало для моего MBA. Я начала ложиться вместе с ней там 8:30 в 9 вечера. Я вставала где-то в 4-4:30, и я домашки делала утром. И там делала какой-то ресерч о компаниях, писала имейлы, я все делала утром. И потом я ехала на учебу к 8:30. И опять же, мы жили в Белвью, ну как бы на границе Белвью-Редмонд. Я на автобусе ездила в Сиэтл. То есть мне еще на дорогу уходило время, да, потому что мы не смогли найти садик в Сиэтле. Для меня было важно, чтобы как бы ребенок был в садике полный день, но чтобы, знаешь, вот за ней был уход. Поэтому мы нашли такой домашний садик, где они заботились, ее там, не знаю, кормили 5 лет, что я была спокойна, что, по крайней мере, вот у меня как бы у ребенка все хорошо, и я могу полностью сконцентрироваться на учебе. После того, как я вот сделала этот интерншип летом, меня попросили остаться работать part-time. Я осталась на 10 часов в неделю, они мне платили как бы деньги. И я осталась еще работать. Я у них еще полгода отработала, и ушла я от них только, наверное, в феврале. А потом как раз мне написала моя профессор, по-моему, это весной было, что у нее кто-то из PhD-шников ушел, и ей очень нужен был грейдер. Ну, это как такой, знаешь, teacher assistant. Домашние работы все, ну и там еще какие-то такие вещи делать. И она говорит, не хочешь ли ты со мной поработать? Вот. И я такая, а что, прикольно. У меня уже как бы оффер от Microsoft в кармане. Я уже знаю, куда я иду работать. И я знаю, что у меня вот осталась там 1/4, причем мне нужно было взять только, по-моему, или 2 или 3 кредита. Потому что, чтобы закончить MBA, нужно взять определенное количество кредитов, то, что здесь называется. Для меня это было 90. Вот. И ты не можешь брать меньше, чем, по-моему, 10, как международный студент в квартал. Я могу сейчас ошибаться, поэтому я лучше не буду про цифры. Но факт то, что до 90 мне не хватало там 2 или 3 кредита в последней четверти, но это же я набрала там по 14 кредитов, потому что я решила, что я точно, наверное, никогда больше не сяду за парту вот так, чтобы full time учиться, вот знаешь, и чтобы это была моя там основная какая-то деятельность. Поэтому я просто уже взяла все, что мне было интересно. И я там взяла курс по real estate, например, из соседней школы архитектурной. То есть не из бизнес-школы, а из архитектурного как бы департамента. И он очень пригодился потом, когда мы пали дом. Вот. Ну, то есть какие-то такие вот вещи я начала просмотреть. Вот что мне хочется сделать. Вот у меня есть вот эти вот 3 месяца. Вот что я еще могу такое сделать? Потому что я все равно плачу за четверть, да, и поэтому почему нет? И я вот каких-то таких вещей себе набрала, и мне было очень классно и прикольно, и мне понравилось очень. Вот с Машей я поработала, тоже был очень хороший опыт, знаешь, поработать как бы а-ля в местном университете. Конечно, я не была сотрудником, я там на почасовой какой-то вещи была. Но было смешно, как смешно. Там была какая-то забастовка как раз всех ТИЭев, и мне слали письма, что вот у нас есть профсоюз, и ты в него, значит, официально по умолчанию уже вступила, и поэтому имей в виду, вот на 2 недели мы, значит, не работаем, потому что мы требуем повышения нам зарплаты. И я так ждала, боже. Маша мне начала писать, что, пожалуйста, скажи все, что хочешь, только сделай свою работу. Я говорю, Маша, да я все сделаю, не переживайте. В общем, было прикольно. Мне очень понравилось. Я очень люблю EDUP, я до сих пор туда хожу уже как приглашенный как бы спикер. Как классно. Меня часто зовут именно как, знаешь, international студента, как маму, потому что у нас было всего 5 мам на курсе, из 125 человек, у нас было 5 мам. 2 стали мамами, пока мы учились. Это было очень классно. То есть у нас в итоге было 7 на выпускном. Ну и да, как человек, который из UW перешел в Microsoft, конечно, да, меня тоже приглашают, потому что, понятно, они хотят, как бы, да, большие компании, бренды. Супер. Спасибо, Маш, большое, что поделилась историей. Про Microsoft, кстати, и про финансы, возможно, мы поговорим отдельно, потому что это тоже очень интересно.
Да. Может быть, ты хотела что-то напоследок сказать? Что я хотела сказать напоследок? Знаешь, я, когда с тех пор, как мы переехали сюда, я думаю, что я немножечко так поставила свою жизнь на паузу, что ли, в том плане, что я была уверена, что мы вернемся. И то, что я вижу сейчас, в основном через, не знаю, воркчат и еще, другие какие-то формы, очень многие девочки, наверное, думают так же, что они вернутся. И вот что бы я хотела сказать, что не тратьте это время. Идите учитесь, учите язык, получайте местный опыт. Вернетесь, получится, прекрасно, у вас будет этот опыт, да, вы, по крайней мере, не знаю, сидели дома 2 года и чтобы потом не сожалеть, о чем-то таком. Потом окружайте себя англоговорящими людьми в этой стране. Понятно, что, свой круг общения на своем родном языке, это очень важно. Но очень важно еще начинать понимать местную культуру, местных людей и так далее. То есть мы, например, когда мы в Мемфисе жили, у нас было до смешного, потому что демография в Мемфисе, она очень особенная. Это бывший центр работорговства, там очень много истории связано с рабовладельческим строем. Там была одна из самых больших бирж, где торговали рабами, там, соответственно, хлопковые поля вокруг, и это все там очень все это пропитано вот этим. И, соответственно, 60% населения, даже 70% это афроамериканцы. У них, конечно, южный, очень специальный такой, я не назову это акцент, это говор, не знаю, как правильно сказать, да. Но когда, например, мой муж со своим русским акцентом пытался что-то заказать в ресторане или не знаю, на кассе магазина, они не понимали его вообще. Но они в итоге поворачивались ко мне, как будто его здесь нет. И говорят: "What he just said, honey?" Что он сейчас сказал? Переведи все эти. Вот. А я, так как у меня такой более музыкальный слух, я училась на музыкальной школе, которую я закончила и так далее, я, по крайней мере, пытаюсь произношение под какой-то местный формат, как-то меня понимали гораздо лучше, то есть вокабуляр у меня хуже, но понимали меня лучше. Когда я помню, второй раз, когда мы переехали, жить в Австралию, я пришла, я тоже рассказываю часто этот пример, я пришла в магазин, что-то я пала и говорю: "Do you accept cards?" И они такие: "Что?" Я говорю: "Do you accept cards?" И я опять вижу непонимание в глазах, говорю: "Visa or MasterCard?" Они так на меня смотрят и говорят: "Oh, cards. Yes, we do." И потом они мне такие говорят: "Are you from North America?" Я говорю: "О, это самый большой комплимент моему английскому. Спасибо." Вот, то есть я я нахваталась, опять же, благодаря тому, что я общалась с местными всегда. То есть любая возможность, я не знаю, поговорить на кассе, в ресторане, не знаю, просто с прохожим на улице, с соседями, с мамами в школе, на курсах, на площадке, где угодно. Пользуйтесь этой возможностью, потому что вам это очень поможет понимать все акценты, свой вокабуляр. Не стесняйтесь пользоваться переводчиком или сказать, что вы не знаете какое-то слово. Я до сих пор иногда это делаю. Я очень люблю, знаешь, вот всякие фразы, я прям себе записываю. У меня есть такой список из серии. Какие-то фразеологизмы или сет фразы? Да, местные. Знаешь, потому что когда я приехала, меня первый раз в Starbucks спросили would you like a room for a milk? Я такая: "Комната для молока." Что? Какая еще комната для молока? Ты знаешь, piece of cake. И я долго ходила и говорила, что this is my 5 cents. Они на меня смотрели и говорили: "Маша, в этой стране 2 cents. 2." И я такая: окей. То есть я переводила 5 копеек. Да. А здесь это 2 cents. Вот. А потом иногда у нас есть всякие разговоры с коллегами на работе, они говорят: "Вот мы говорим." Сейчас это никто не говорит, потому что это не politically correct. Про kill 2 birds with 1 stone, про то, что убить 2 птиц одним камнем. Я говорю: вот смотрите, у нас про зайцев и выстрелом из ружья, то более реальный сценарий. Вот вы по птицам камнями вообще кидаете? Они говорят: "Нет." Я говорю: "А почему у вас тогда такое выражение? Я не понимаю." Или из последнего, что я не могла найти даже в интернете, это про burning couch cushions. Переворачивать подушки на диване? Подушки на диване, да. Я такого не слышала, что это значит. Нет. Вот. А у меня прямо на моей рабочей встрече мы обсуждали, закрытие месяца. И наша команда все консолидирует. И, в общем, вопрос был окей, а что еще? Где кто у кого, сколько, не знаю, 1000, миллионов и так далее. И парень говорит такую фразу, говорит: "Я понимаю, что мы здесь, переворачиваем подушки на диване, но тем не
не менее. И знаешь, о чем это? Это оказывается, когда ты вот ищешь всю мелочь, которая у тебя потенциально из карманов выпала и вот куда-то за подушки закатилась. Это прям вот называется очень внимательно поискать. Понимаешь, вот до такой степени, что перевернуть вот эти подушки. И я не знала, например, эту фразу вот за 13 лет жизни здесь, да. Но это еще такая немножко олдскульная фраза, когда люди еще кэш таскали с собой. Парень примерно мой ровесник, американец. Да. Не, я понимаю, да, я понимаю, в смысле, что это не такое, ну, что-то связанное с прошлым опытом. Прикольно, да. Очень или прикольно. Snowbird House. Я, например, тоже не знала этого выражения. То есть оно как бы логично и понятно, что это такое, да, Snowbird House. Но что это не очень, если честно. Устойчивая идиома, я, например, не знала, да. А что это такое? Snowbird House — это когда у тебя есть один дом, но на зиму, когда холодно, ты уезжаешь и живешь в другом доме. Вот этот другой дом, когда ты в более теплый климат, ну, типа вот, знаешь, у некоторых людей в Сиэтле есть дома там во Флориде, да, на лето. Вот дом во Флориде, они скажут: «Oh, it's my Snowbird House». Классно, действительно логично, но мне бы не пришло в голову. Вот. Ну, в общем, вот какие-то такие фразы, я их прям себе записываю. И я их очень люблю. Или там, знаешь, pass the interview with flying colors. Я такая, что? Ну, это типа вот очень легко и классно пройти интервью. Это, значит, pass the interview with flying colors. Pass the interview with flying colors. Вау. В общем, вот я до сих пор учу английский каждый день. И понятно, что все мы, приехавшие сюда, в эту страну, наверное, будем делать это до конца жизни, да. Никогда не избавимся от нашего акцента. То есть есть уже ресерч, который говорит о том, что если вы не выучили язык, там до 13 лет не начали на нем говорить, у вас нет шансов избавиться от акцента. Поэтому это с нами останется. Как бы, да, не надо этого стесняться. Я, наоборот, считаю, что это наш большой плюс. И вот, опять же, через все вот эти разговоры про идиомы местные там и наши, да, какие-то. Некоторые мои там фразы мои коллеги очень любят. Они говорят: «О, как ты там, Маша, говоришь?» Вот, да, вот это. Типа, не надо скрещивать слона с носорогом. Периодически рассказываю, они такие: «Ой, мне нравится». Вот такие вот, да, вещи. Поэтому учите язык, делайте что-нибудь и находите, да, своих людей, свою компанию и общайтесь обязательно с местными, и проникайтесь в местной культурой, потому что здесь есть очень много хорошего, чему можно научиться. Спасибо большое, Маш, очень вдохновляюще. Спасибо. Была рада пообщаться. Спасибо. Взаимно. На этом на сегодня все. Спасибо большое за просмотр. Если у вас остались вопросы, пишите, пожалуйста, их в комментариях или делитесь своими мыслями. Мы с Машей с удовольствием со всеми пообщаемся. До встречи через неделю. Пока-пока.